Мы с родителями купили дом, в котором 16 лет на нас никто не жил. Мне очень стало интересно, почему, и я решила расспросить об этом садовника. Он мне все рассказал. Оказалось, что 16 лет назад в этом особняке жила семья, и родители повесили свою 6-летнюю дочку, выставив это как случайное самоубийство. Мои родители во всю эту чушь не верят, а дом был просто прекрасен и по приятной цене, поэтому мы его и купили. Одним летним вечером мои родители ушли на пляж. А я сидела в своей комнате и тыкала в телефоне, и вдруг в соседней комнате я услышала смех. Так как я скептик, я списала это на показалось. А потом кто-то прошептал: «Обернись». Я просто подлетела с кровати, а прямо за моей спиной сидела девушка с изуродованным лицом. Ну а теперь, дружок мой, обернись и ты, ведь она уже 5 минут сидит сзади тебя.